30 сентября висит, но к нему было объяснение, что он, в нем будут внесены изменения, и в январе он будет представлен. Сегодня февраль месяц, он уже март, да, закончился. Изменений новой редакции с изменениями, к сожалению, нет. Эта тема поднималась на кругом столе, когда мы были у Александра Павловича Попова. Официально был представитель Министерства инфраструктуры. Девушка сказала, что проект начал проходить внутреннее согласование. Информация на сайте висит на таксопорте, кто не верит, может Правильно, Евгений Федорович, давайте покажите, один законопроект, другой скажем, сравним, и перевозчики сами скажут, что и как бы в этом всей ситуации делать. Что со своей стороны я хочу как бы добавить? Организовали совместный стол в КМД, тоже мэр заинтересован, потому что понимает, что что-то как бы нужно делать, и были многие присутствующие говорили, перевозчики и был Александр Павлович, был тоже как бы в теме, и тоже же были вопросы, как это коснется физических лиц. Вот я говорю, вот есть, вот я вижу такого Геннадия, вот вы были у Александра Павловича Попова, вы частный перевозчик. вот возьмите микрофон, дайте вы свое мнение, что вы работаете, делаете. Если есть кто-то с другой стороны, там, кто-то там в серый, в серый переводчик, почему он там не хочет реализовать, что ему мешает там, ну, важны сегодня все мнения, потому что хочется принять нормальный, адекватный и рабочий закон. Для того, чтобы он еще и работал, нужно государственность если оно заинтересовано, говорят, мы заинтересованы. Одни, другие, третьи, пятые. Все согласны, правильно? На рынке бардак, нам порядок нужно. Да? Принять какой-нибудь закон, какой закон смысла не имеет. Надо, чтобы он был принят нормально. Но а задача какая основная? Дать правила игры и обеспечить э, исполнение этих правил всеми участниками рынка. Если в этих правилах будет 9 дырок из 10, то лучше эти правила не принять.